Чистка дымохода. В требованиях по монтажу печи указано обязательное использование ревизионного тройника-отстойника. В нем скапливается зола, и его необходимо прочищать. Если дымоход оборудован искрогасителем на выходе, сетка, препятствующая вылету горячих искр, ее также необходимо очистить. Для этого подойдет жесткая кисть или щетка. Откройте крышку ревизионного тройника-отстойника, расположенную снизу. Соберите выпавшую оттуда золу и очистите тройник пылесосом. В случае сильного загрязнения дымохода используйте специальные щетки с гибким валом для его очистки. Обычно это не требуется. Внимание! Дымоход у данной модели печей находится под избыточным давлением, поэтому часть дымохода, находящаяся в помещении, обязательно должна быть герметична, иначе возникает риск отравления угарным газом. Если ревизионная крышка не оборудована многоразовым уплотнителем, ее необходимо установить на герметик, выдерживающий температуру не менее 250 МОС. Проверка и чистка всех узлов и агрегатов. Сзади печи есть ревизионный люк, позволяющий получить доступ к большинству агрегатов печи. Следует снять этот люк, открутив самонарезные винты, оценить визуально состояние основных агрегатов печи, при необходимости почистить их пылесосом или заменить. При необходимости можно снять боковые панели, отвернув винты их крепления.